Так, ну вот, смотрите. Дом опять машина едет в край. Мы с подружечкой. У нас памяти нету. Это наша Это вторая, это уже третья попытка. Мы не знаем, как поступить. Ну вот, мы не дойдем наверх так, мы просто выключим, чтобы у нас памяти еще немного осталось. Смотрите, как огроменная елка. Кстати, вы знали, то, что у меня сегодня дыра. День рождения 18 августа. Знаете что? Мы создали в виде Огромную дыру и сиреноголового. Он куда-то убежал. Нет, она за нами побежала, мы убежали. Или как? Она пипец какая большая, быстрая, даже выше этого елки. Блин! Сзади сиреноголовый! Ладно, теперь мы потом... Мы пока встречаемся. Пока! Всем